Создаем из обогревателя 80-х камин для кальцифера. В мои руки попал советский декоративный обогреватель 80-х годов. Данный камин служил как обогреватель, так и светильник. Проводка давно устарела и покрылась слоем пыли. Было принято решение извлечь все старые детали и заменить их на новые. Я решила сохранить оригинальный каркас и немного его отреставрировать. В скором времени появится подсветка. Из папье-маше я буду делать каменную кладку на внутреннюю часть камина. Установим проводку. А что я добавлю еще, смотрите в следующем видео.